Все, собрал колесо. Вот. Все работает. Все щелкается. Порядок сборки. Разборки. Откручивается вот этот гайка, головка на 8. Потом снимается вот эта заклепка. Под ней я показывал колечко стопорное. Вот это снимается тяжко. Вот покорябал вот этот пластик. Потом вынимается вот эта вот стоечка. Вытаскивается колесо одновременно с этим крылом. И так обратный же порядок. Вставляется колесо одновременно с этим крылом и одевается эта стойка. Чуть-чуть пришлось помучиться, вот открыть этот колпачок. Очень плотно сидит. Так в целом все понятно, разобрался.